Кашель, психосоматика кашля. Это, как известно, распространенный симптом, происходящий из разных источников. Но в целом это резкое сокращение, которое позволяет изгнать воздух из легких, как реакция на раздражение. Это касается жизненно важного рефлекса на неприемлемые вещества, попадающие в организм. Пыль, дым, инородные тела, ядовитые вещества. Вот психосоматические конфликты могут быть следующие. Опять же, да, логика здесь прямая. Это может быть такой общий человеческий конфликт, связанный с территорией каждого человека. То есть кто-то явно на моей территории, и я начинаю кашлять. Я против этого. Территориальный конфликт. Каждый человек подразумевает под территорией что-то свое. Это может быть, как, собственно, сам дом, там, имущество, так и может быть какой-то человек, например, жена или муж, дети, восприниматься как собственная территория. Да? И кто-то, кто посягает на мою территорию, соответственно, может вызвать в человеке такой симптом, как кашель. Например, отказ от незваного гостя, например, отказ от власти или от захватчика, который беспокоит меня. Вот такие тоже бывают причины. Далее. Конфликт разделения относительно себя самого. Или, например, конфликт касательно жизни врагов, которые хотят обладать или владеть моей территорией. Очень важно, если есть дневной кашель, а не ночной, то речь идет об активном конфликте. А если нет дневного кашля, но есть ночной, то это уже фаза восстановления после конфликта, который был, соответственно, днем. Также это может быть эпилептоидным кризисом на фазе восстановления от конфликта типа «что скажут другие?». Такой вот конфликт нашего эго. Далее. Если речь идет о сухом кашле, человек страдает сухим кашлем, то это вот явно он хочет сказать: я не принимаю, я не выношу, я против, я отказываюсь. Это вот своего рода биологическое выражение его протеста. Если кашель в верхней части горла, то это старая ситуация потери памяти во время беременности. Если кашель в гортани, такой гортанный, как лай, он чем-то похож на лай собаки, то это бессознательное желание лаять, чтобы выразить мой внутренний гнев. Но при этом есть конфликт самообесценивания, как будто это речь идет как будто я слишком старая, слабая собака и не могу защитить свою территорию от вторжения. Дальше. Я не хочу слышать, как говорят о чем-то, да, о какой-то конкретной теме. Тоже вот такой конфликт можно рассмотреть. И это может быть межпоколенная память об утоплении или удушении, и поэтому мне необходимо кашлять, чтобы изгонять то, что попало в легкие. Вот, пожалуйста, рассмотрите такие гипотезы.